Все, будем делать трубу на 80. Заглушка, чтобы шов не расходился. Заглушку уже можно использовать. Закрыл шеврот. Это 8-й язык. Есть. Еще один. Полный оборот делать не обязательно, может. Пробуй. Все вроде. Это первое, что мы попробовали сделать. Ну, не опробовано, не отработана технология и так далее. Но, в принципе, изделие получилось вполне достойное. Это 80-й диаметр. Перестройка на следующий диаметр довольно несложная.
Меняется ролик. Сейчас я продемонстрирую. Ой, ключ на 13. Меняется ролик и вкладыш. Сняли ролик, снимаем вкладыш. Смена второго вкладыша. Станок не установлен, испытания такие пробные. Еще ничего не отработано. Все, станок подготовлен. В принципе, можно использовать любой следующий диаметр. Но мы для наглядности сразу перейдем на большой, на 200. То есть берем ролик на 200. Вкладыши у нас. И вот вкладыши на 200. Предварительно здесь еще мы должны поменять вот эту эксцентрическую втулку. Просто ее еще не изготовили, у нас ее нет. Но это просто... так сказать, чтобы понять просто принцип. Поменяли один вкладыш. Ставим второй вкладыш.
здесь нужна втулка, она не изготовлена, она эксцентрическая тоже. Вот этот вкладыш меняется. Потом ставим ролик со сменным эксцентриситетом. Вот, то есть на увеличение эксцентриситета. Чтобы удобнее было, ну, можно вал повернуть кверху, чтобы удобнее было одевать на шпонку. Достаточно. Ну вот, одеваем. Все, ставим. Закрепляем ролик. Увеличивается размер для откида щеки. И все, станок в принципе готов на следующий диаметр. Но трубы нет, вкладыша нету, поэтому довольно так процесс посмотреть, показать. Вот здесь должен быть тоже эксцентрический вкладыш. Вот. Продемонстрирую 80, вот это 90, 100, 140. И вот все вкладыши с роликами. Хочется обратить внимание, если на большие диаметры, вот возможно необходимость немножко отодвигать или вперед, или назад, вот это расстояние регулировать надо. Ролик смотреть, то есть он должен расстояние делить пополам. То есть ролик должен, грубо говоря, быть посередине между основной плитой и щекой, так сказать, откидываемыми воротами. Ну, все достаточно.